Консоль Super Nintendo отмечает 30-летие. 21 ноября 1990 года Nintendo сделала очередной мощный залп по игровому рынку и снова попала в цель. Игры для SNES стали настоящими мегахитами и продавались миллионными тиражами и в Японии, и на Западе. Но мы-то не Запад, и у нас в 90-х SNES даже близко не могла конкурировать с Мегадрайвом и даже NES. Пардон, Денди. Конечно, все из-за того, что мы были нищими, а SNES была лицензионной. И сама консоль и игры для нее стоили в несколько раз дороже тех же клонов Мегадрайва. Баловать детишек такими плюшками могли немногие. В общем, большинство из нас SNES прошла стороной, оставаясь мечтой из рекламы совершенной игровой системы в передаче «Новая реальность». И даже ее главные хиты мы чаще всего могли пощупать уже в эпоху эмуляторов. А вся остальная библиотека игр SNES до сих пор остается практически неизвестной. Что ж, берем в руки лопаты и отправляемся на раскопки, чтобы показать, на SNES есть еще во что поиграть, кроме Супер Метроида и Хроно Триггера. Если Shining Force для вас одна из любимых игр, и если вы всегда хотели найти что-то похожее, не проходите мимо. Бахамут Лагун является одним из самых красивых проектов на приставке. Хотя по виду драконов на карте этого и не скажешь, уж больно смешно они нарисованы. Да и крупным планом многие из них, честно говоря, даже еще смешнее. Ну да ладно, будем считать это задумкой художников. Сюжет игры крутится вокруг героев, которые участвуют в затяжной войне повстанцев против империи. Что же это напоминает? Да нет, показалось. Игрок берет на себя роль безмолвного героя, который способен поддержать, выслушать и помочь делом. История разворачивается постепенно, знакомит нас с миром игры, местными обычаями и всеми персонажами. Все как в аниме. И надо отметить, погружение в этот чудесный мир гарантировано. Не успеваешь оглянуться, как начинаешь сочувствовать героям этого драматичного произведения. Война – дело серьезное, и игроку дается возможность принять в ней участие в роли командира одной из сторон конфликта. В игре реализована шикарная система боя с кое-какими оригинальными идеями, которые крутятся вокруг драконов, местных символов божества. Драконы в этой игре как девушки. Чем лучше за ними ухаживаешь, тем большая польза они приносят. Чтобы драконы прокачивались и эволюционировали, их нужно кормить. Едят они все. И мечи, и щиты, и отраву всякую. В принципе, достаточно смотреть на то, как меняются цифры навыков, чтобы понять, в механике кормления ничего сложного нет. Разве что надо следить, чтобы дракон не переел. Иначе получим одну из темных форм эволюции, которая обладает способностями лупить магией мимо целей. Но не беда, кормим дракона хилом, и дракон снова станет нормальным. На поле боя драконы ходят сами по себе, мы лишь можем задать им один из 3 алгоритмов поведения. Конечно, их самоуправство иногда будет мешать. Помимо драконов в битвах присутствуют и другие оригинальные задумки. Например, воду можно замораживать ледяной магией и далее ходить по образовавшемуся льду. Здания можно разрушать электрической магией, траву можно поджигать огнем, который будет наносить урон врагам. Игру не назовешь сложной, но пораскинуть мозгами в битвах придется. У драконов очень много форм эволюции, включая секретные. Музыка замечательная, все-таки команда Square умела выжимать из SNES хороший звук. Вы еще не играете? А если мы скажем, что есть любительский перевод этой игры на русский язык? То-то же, приятной игры. Платформеры на SNES. Что же первое приходит на ум? 3 части Donkey Kong Country, 2 части Super Mario World. Сможете сходу назвать что-нибудь еще? А мы назовем Erdi Lightfoot. В этой игре сразу несколько особенностей. Первая – упругий хвост героя, который помогает прыгать высоко и далеко. Вторая – некий правнук Кирби, способный поедать врагов. Он здесь выступает в роли помощника. Этот милый зверек отбирается вместе с получением урона, ну а получив урон еще раз, герой умирает. Несколько раз за игру помощник будет вспоминать о своем родстве с Кирби и съедать пауэрапы, дающие ему новые способности. Например, нужно будет пролетать на нем сквозь шипы. Дизайн уровней очень интересный и разнообразный, и полностью задействует механику хвоста. Тут и прыжки по катящимся камням, и классическое перемещение по воде, и подъем по стрелам, и еще один классический быстрый подъем наверх по падающим платформам. И даже зеркальная комната с разными врагами в зеркале и в реальном мире.
Есть и совсем необычные элементы типа «поймай мышку». Боссы в целом не так впечатляют, как уровни, но порой требуют от игрока хитрости. Вот, например, второй босс. 4 перчатки разных цветов и 4 кнопки. Тут нужно хитрить и заманивать босса под нужный цвет. Особенно выделяется последний босс. Дело в том, что в игре есть одна не самая очевидная механика, и если до нее не догадаться, последний босс станет очень проблемным. При зажатой кнопке вверх через некоторое время герой прячется за зеркало, и это дает временную неуязвимость. Да, с этой механикой та самая зеркальная комната упрощается очень сильно. А последняя битва и вовсе требует ее использования при уклонении от электрических атак. Нарисованная игра красиво, харизмы добавляет и всякие милые сценки с участием действующих лиц. Хотя оставлять противника умирать в желудке огромного червя — это, наверное, перебор. Многие знают игру Silkworm, такой оригинальный горизонтальный шут'ем-ап, в котором можно было играть вдвоем за джип и вертолет с адским последним уровнем. А если мы скажем, что есть Silkworm с видом сверху? Вообще, игра под названием Swift изначально вышла на Амиге, и была там довольно неплоха. Но версия на SNES это никакой не порт, а совершенно новая игра по мотивам той. Итак, вид сверху. На выбор у нас снова джип и вертолет. Джип умеет стрелять во все стороны и не убивается о летающих врагов. Поэтому, как и в случае с Silkworm, рекомендуется играть за джип. За него игра интереснее и не требуется запоминания кучи всего для прохождения. Но если вы хотите стандартный геймплей вместо необычного, то вертолет всегда к вашим услугам. Только учтите, придется очень много всего запоминать, и удовольствия вы получите явно меньше. Уровни в обоих случаях друг от друга отличаются не сильно, но их всего 6 штук, надоесть не успеют. К тому же при игре за джип придется и на лодке поплавать, и на самолете полетать, так что даже уровни при игре за джип будут интереснее. Механика самолета, кстати, один в один совпадает с механикой вертолета, а уровень за него будет, пожалуй, самый сложный. Полезное дополнительное оружие выдается часто, однако после смерти все отнимается. Вообще, умирать несколько раз подряд в этой игре не рекомендуется, потому что без прокачки боссы убиваются 2 вечности. Это определенно минус. Но сами боссы встречаются интересные и непростые. Например, вот этот водный товарищ. Режим игры на двоих все так же присутствует, делая игру редким примером необычного кооперативного шут'ем-апа. Носферату — игра, которую начали разрабатывать еще до выхода консоли. Представляете? Игроки столько ждали эту игру, а когда дождались, забыли, что ждали. А вот критики, они таки все помнят. И когда игра вышла в свет, вспомнили они все, что накопилось за эти годы, и разбомбили ее в пух и прах. А мы им не поверили, поиграли и впечатлились. Носферату — гремучая смесь платформера и драк в жанре ужасов. Сюжет, конечно, банален. Кайл хочет спасти свою девушку из лап жуткого Носферату, синоним слова вампир. Вампир, он и в играх вампир. Всегда хватает красивых девушек с целью затащить себе в гроб. Главный герой, недолго думая, отправляется в замок злодея и сразу же попадает в ловушку. Именно в этот момент игроку предоставляется возможность исправить ситуацию и взять управление в свои руки. Игра сразу цепляет невероятной атмосферой, которая ощущается с первых же анимационных роликов. Графика в игре шикарная, музыка леденящая душу, а враги реально жуткие и мерзкие. Признайтесь, когда вы смотрели фильмы, в которых вампиры творят всякий беспредел, вам хотелось выбить из них все дерьмо. В этой игре это возможно. Кайл расправляется со всеми врагами в рукопашную при помощи внушительного арсенала приемов, которые добавляются по мере сбора красных драгоценных камней. Учитывая то, как они на него действуют, кажется, что это красные таблетки Морфеуса. Враги и особенно боссы сделаны интересно, требуют разного и порой неочевидного подхода. Помимо мордобоя, игроку предстоит исследовать уровни, которые до отказа напичканы разнообразными ловушками. Где-то нажать на кнопку, где-то залезть на уступ, где-то проскользнуть под решеткой. Все как в «Принце Персии». Из наших слов может показаться, что будто все тут прекрасно. Но, увы, это не так. Управление очень тормозное, а игра, разумеется, заставит вас идеально к нему приспособиться и исполнять очень сложные трюки. Таймер в исследовательской игре не может не раздражать, а здесь он еще и очень жестокий. Ну а для любителей полежать с вампирами в гробу,
Тут есть и лучшая концовка, для получения которой надо пройти игру на харде, умерев не более 8 раз. Так что если вы не боитесь мумий, оборотней и прочей подлой нечисти из сознания разработчиков игр, дерзайте. Играли в Zombie Ate My Neighbors? Просиживали всю ночь за приставкой, но так и не прошли? Проливаете слезы об упущенной возможности? Не нужно огорчаться, потому что разработчики учли свою ошибку и выпустили патч под названием Bull Patrol. Это все такая же веселая игра, которую можно проходить в одиночку или на пару с другом, сестрой, бабушкой или поросенком Порки. В этот раз на деревню напали потусторонние силы в лице призраков, полтергейста и прочих выдуманных существ. Тем, кто уже знаком с Zombie Ate My Neighbors, первым делом бросятся в глаза новые приемы. Герои способны бегать, прыгать и подкатывать. Также разработчики добавили платформинг и разнообразных боссов. Ну, вы помните, какие отвратительные боссы были в первой части. А если не помните, то и не вспоминайте. Да, здесь можно даже превратиться в непобедимую смерть с косой. Где еще игрокам давали такие невероятные возможности? Количество уровней уменьшилось до вполне адекватного, поэтому теперь игру можно пройти за один вечерок. Ну или за 2, если вы никуда не спешите. Музыка и графика также сильны, так что эта пара вечеров за игрой пройдет приятно. Повезло, конечно, Микки Маусу. Столько хороших игр про него сделано. Если говорить про SNES, то тут чего стоит только трилогия Magical Quest, в которой упор сделан на использование способностей различных костюмов. Но мы рассмотрим менее известную игру про Микки Мауса, бюджет которой, судя по всему, был явно меньше, поэтому выглядит она не так ярко. Здесь геймплей построен вокруг шариков двух типов – водяных и воздушных. Что-то напоминает, согласны? Да, на нашей любимой Денди тоже была игра про Микки Мауса и воздушные шары. И что-то общего у этих двух игр определенно есть. Водяные шарики тяжелые и больно бьют, а еще на них можно прыгать. Применяются в основном для решения различных пазлов и борьбы с врагами. Видим поток восходящего воздуха, по которому не пробраться? Не беда, кладем на него тяжелый водяной шарик и получаем платформу. А что насчет ледяных шипов? Так шарик же водяной, кидаем его на шипы и вся вода превращается в лед, по которому можно ходить. Воздушные шарики более интересные и нужны для различной воздушной акробатики. Надули шарик, взлетаем, как только отпустим, полетим дэшем в зажатое направление. И вот этот воздушный дэш задействуется по полной, а последний уровень на харде и вовсе заставит попотеть даже опытного игрока. Первые несколько уровней игра может показаться скучной, но во второй половине раскрывается во всей красе. Помимо шариков будут и другие интересные элементы типа рельсовых платформ и лабиринтов. А вот боссы все же слишком простые. Хорошая самобытная игра, утонувшая в популярности более известных конкурентов. Если провести голосование на лучшую ретро-игру про X-менов, то там с вероятностью 146% победит вторая часть на Мегадрайве, которая Clone Wars. А про эту игру как будто все забыли и вовсе не знали. Хотя есть мнение, что на момент выхода она могла быть популярной, ведь на ее движке быстро сделали еще одну игру про супергероев – War of the Gems, которая, пусть и неплоха сама по себе, совсем теряется как наследник. Итак, перед нами мощная игра про известных мутантов. Часто бывает так, что разные герои в игре есть, а играть за них смысла нет. Но тут с самого начала игра требует пройти по уровню за каждого из 5 героев. Да и уровни не абы какие, а специально сделанные под конкретных героев, чтобы можно было освоить их механику, понять сильные и слабые стороны. Это уже огромный плюс. Далее следует 5 уровней со свободным выбором героев. Появляется вариативность прохождения. И наконец, прекрасный последний уровень, который будет абсолютно разный в зависимости от того, кем решишь его проходить. Где еще такое было? Сразу и не вспомнишь. Определенно крутая фишка для своего времени. Более того, если вы пройдете последний уровень, например, Росомахой, только Росомаха сможет драться с последним боссом. Хотим подключить к битве зверя? Придется и зверям пройти свою вариацию уровня. Ну а в конце наших героев поджидает Магнетто. Пожалуй, единственный минус игры. Очень живучий, тяжело убиваемый последний босс. Да еще и не всеми персонажами с ним удобно драться. В остальном шедевр. Определенно одна из лучших игр про супергероев.
А вот и совсем никому неизвестный экземпляр, который можно проходить вдвоем. Да еще и представитель редкого жанра beat'em up RPG. К сожалению, весь текст на японском и перевода нет до сих пор, потому для прохождения требуется как минимум выписать по гайду все ключевые моменты. Наша задача — отыскать и спасти похищенную принцессу. Для этого придется ходить по городам и выбивать силой информацию из злодеев. На дорогах между локациями будут встречаться толпы мальчиков для питья, то есть врагов. Это своего рода местный вариант случайных встреч, на которых легко можно поднять денег и уровни, если его вдруг не хватает. Главный герой достаточно резкий, умеет делать дэш, высоко прыгать и даже зацикливать врагов ударом в прыжке. Смотрится это все довольно смешно, особенно когда применяется на боссах, которых тут довольно много. Еще герой умеет использовать мечи и другие полумагические предметы. Графически игра выполнена в юморном стиле в духе серии Никетсу. Локации красивые, некоторые еще и со своими приколами, типа дома главного злодея, которые можно и нужно обходить по кругу. Механика битэмапа приятная, а местами даже есть немного акробатического платформинга с прыжками от стен. Пожалуй, единственным минусом игры можно назвать ее легкость. Большинство боссов очень простые, а рядовые враги могут доставить проблем, только если мы раньше времени пришли в поздние локации. Согласитесь, это не совсем то, что представляется при виде названия Pac-Man 2. Ожидаешь, скорее всего, что-то в духе Pac-Mania, но никак не супер красивый квест. Но, тем не менее, Pac-Man 2 это именно супер красивый квест, да еще и уникальный. Дело в том, что мы тут не управляем героем напрямую, а лишь пытаемся обратить его внимание на элементы окружения. А далее Pac-Man, в зависимости от своего настроения, произведет то или иное действие. Да, тут есть механика настроений, которой придется пользоваться всю игру. Ведь не сможет добрый радостный Pac-Man сломать пинком гидрант. А злой Pac-Man не сможет мило сыграть на духовных, а вместо этого разнесет весь музыкальный магазин. Градаций настроения достаточно много, и выглядит, конечно, это все очень забавно, особенно в сравнении с самым первым аркадным Pac-Man'ом. Да тут даже с женой поругаться можно. Пройти игру достаточно просто, но можно зайти дальше и посмотреть на финальный экран, где нам покажут некие проценты и фразу. Да, очередная игра с лучшей концовкой из одной строчки. Чем больше процентов мы наберем, тем более приятную фразу в конце напишут. И вот с набором этих процентов тут можно писать целую науку. Дают их за различные события, которые Pac-Man производит с игровым окружением. При этом такое ощущение, что при каждом новом запуске проценты будут начисляться за разные игровые события. Например, в одном прохождении можно уронить Pac-Man'у на голову горшок и получить процент, а в другой раз его уже не дадут. Данную теорию подтверждает и тот факт, что лучшую фразу в конце пишут за 80%, а не за 100%. А обоим известным людям, кто эту фразу получал, никак не получалось набрать больше 82%. В общем, чтобы эти проценты зарабатывать, придется исследовать взаимодействие Pac-Man'а со всем интерактивным миром игры, под разными настроениями. И это на самом деле интересно, ведь с одними и теми же предметами можно провоцировать по несколько разных событий. У игры есть порт на Mega Drive, который мало чем отличается, разве что порезанные эффекты с прозрачностью в последнем уровне и хуже сделан последний босс. Запускаем игру и видим какую-то примитивную гоночную аркаду. Кажется, что такие игры перестали делать году так в 87-м. Да еще и ракета почему-то ни в кого не попадает. Да ну, чушь какая-то, выключаем. Но первое впечатление обманчиво. На самом деле это достаточно интересная игра с поддержкой кооперативного режима, способную увлечь на несколько часов. Тачка наша не простая, а боевая. Умеет толкаться и стрелять ракетами. Да, ракеты не попадают по наземным врагам, но будут попадать по летающим. Просто таких врагов нет в начале игры. Основной же механикой удара мы будем пользоваться постоянно. Любое столкновение в этой игре отнимает энергию. Пополнять ее можно только путем взятия периодически появляющихся пауэрап. Также энергия медленно отнимается и сама по себе. Так что если мы получили много урона, скорее всего придется умирать, но жизни дается достаточно. Есть еще щит, дающий временную неуязвимость. Уровней всего 6. Будут встречаться фишки типа скользкой дороги,
резких поворотов или воды с краю, убивающей мгновенно. Разработчики постарались сделать выбранный геймплей разнообразным. В конце каждого уровня босс. Убивать боссов интересно, потому что необычно, ведь это приходится делать все той же механикой удара. Ну, кроме одного летающего босса, он убивается ракетами. На харде игра сложноватая, но и проходить на нем не обязательно, весь контент доступен на нормале. Почему-то при виде названия Prehistoric Man большинство думает, что это порт известной корявой игры с DOS и проходит мимо. А ведь стоит только ее запустить, и сразу будет видно, что это совершенно другая игра и не имеет ничего общего со своим известным однофамильцем. Ну ладно, тематика у них так и быть одинаковая. Платформер про пещерного человека уже с первого уровня делает заявку на качество. И графика красивая, и скорости большие, и ничего нигде не тормозит. В общем, игрушка завлекает с самого начала, но дальше будет интереснее. Почти каждый новый уровень будет привносить в игру что-то свое. Тут будут и копья, помогающие взбираться по деревьям, и природные эффекты типа ветра и пожаров, и всякие фишки со светом. Древние средства передвижения вроде пружинистой палки или колеса будут вносить свой вклад в разнообразие, хотя колесо обладает очень кривой физикой и точно доставит проблем. Даже мод 7 аутентично прикрутили к ледяным платформам. Невольно возникает вопрос, почему даже такие, казалось бы, очевидные способы применения мода 7 в геймплее задействовались очень редко. Очень разнообразная игра, определенно скрытый шедевр платформы. Но, конечно, и в ней изъяны имеются. Про физику колеса мы уже упомянули, но на самом деле тут вся физика довольно инертна и не слишком дружелюбна к игроку. Привыкать придется, а значит и умирать, пока не привыкнете, но жизней дается достаточно. Вторым мелким недостатком можно назвать боссов. Они, конечно, неплохие, но их всего 4, и половина из них подлые. Так что имейте в виду, простой игра не будет. Если вы смотрели аниме Macross, то наверняка угадали эту мелодию с первых нот. Да, иногда звуковое сопровождение на Super Nintendo просто восхищает. В игре роскошная музыка и удачно внедрены ремиксы тем сериала, такие как «Мой парень пилот». Игра представляет собой горизонтальный скролл-шутер, в котором мы берем на себя роль одного из 3 летчиков, управляющих самолетами типа Валькирия. От выбора персонажа зависит набор доступного уникального вооружения. Как и в аниме, самолет может трансформироваться в 3 различных режима. Они отличаются маневренностью, габаритами и оружием, которое можно улучшать до 3 уровня, подбирая специальные бонусы. Независимо от выбора пилота, каждый истребитель способен переманивать врагов при помощи так называемой протокультуры. Когда корабль не стреляет, он начинает излучать особое сияние. Эта протокультура просачивается в открытый космос. Если в этот период приблизиться к врагу, можно его переманить и сделать своим союзником. Причем некоторые противники подчиняются, а другие нет. И проверить это можно только методом проб и ошибок. Врагов в игре много, и некоторые из них могут сильно помочь даже в битве с боссами. Каждый новый союзник заменяет предыдущего, поэтому менять их нужно с умом. В отличие от большинства других игр этого жанра, игрок не погибает с одного повреждения, потому что корабль оснащен мощным щитом. Но будьте внимательны, удары врагов не только ослабляют его мощь, но и понижают уровень улучшенного оружия истребителя. Жизни в игре нет, но есть продолжение с начала текущего уровня. Всего в игре 7 совершенно разных уровней, битком набитых различными врагами, препятствиями и, конечно же, боссами. В опциях можно выбрать сложность игры. Easy подойдет для новичков, Normal для опытных бойцов,
Хард рекомендуется включать только мастерам и задротам, потому что там надо много учить и исполнять. Очень радует подход программистов к созданию различий между уровнями сложности. Они отличаются количеством и поведением врагов, а также выпадаемыми бонусами. Как вы уже заметили, графика в игре очень сочная, стильная и пестрит различными спецэффектами, которые даже иногда влияют на корабль игрока. Почему же эта игра такая неизвестная? Хороший вопрос, ведь это определенно один из лучших шутэмапов на платформе. Еще один остров сокровищ. Именно так можно перевести название игры. Да, это снова японский эксклюзив, снова практически нигде неизвестный, но уже имеющий перевод. Компанию детей и взрослых волей случая заносит на таинственный остров, который прячет древнюю тайну. И вот 3 героям предстоит ее разгадать. Приключенческая игра, полная загадок самых разных мастей, для решения которых часто придется одновременно использовать способности разных персонажей. Если точнее, даже не способности, а предметы, которые привязаны к героям. В деревне кончилась вода, спариваем пингвинчиков. А если не найдем одному пару, не беда, зато он укажет на место для бурения, а бурить уже умеет толстяк. Он же отлично владеет боксерскими перчатками и футбольными бутсами. Надо выиграть забег у паука, для этого у нас есть быстрый, он же захватил с собой удобное дальнобойное оружие, бейсбольные мячи, ну а длинный умеет прыгать и ловить рыбу. Конечно, это не симулятор рыбалки, просто на крючок хорошо ловится не только рыба. Надо найти невидимые платформы над пропастью. Даже для этой задачи у нас есть предмет. Ну как предмет? Управляемый робот. Конечно, тут есть и классические пазлы типа пятнашек, и загадки на подумать, и вопросы на внимательность про игровой мир. И все это реализовано стильно и красиво. Честно говоря, единственным минусом можно назвать загадку за 300 со словами из начала игры. Как она сделана в оригинальном языке, понять, увы, не можем. Но в переводе подсказка больше путает, чем помогает. В остальном игра прекрасна и сделана ведь самой Nintendo. Да, вышла она поздно, в конце 96-го года, но все же такая неизвестность удивляет. В конце 80-х компания Namco выпустила несколько ролевых игр про Валькирию. Первая из них вышла на Famicom и получилась очень кривой. Вторая вышла на аркадных автоматах и была уже намного лучше, а ее порт на PC Engine был даже еще лучше. Второстепенным персонажем, который помогал главной героине свергнуть зло, был некий Крин Оксандра. Забавный зеленый монстрик с трезубцем. И вот в 92 году Namco выпускает игру, которая является одновременно спин-оффом и приквелом, и называется «Великое приключение Оксандры», а в Европе и Австралии известна как Вирла. Завязка такова. Народ мирно жил в своей деревушке, но в один день раздался взрыв, и с неба начал сыпаться странный пепел, из-за чего многих обитателей страны чудес постигла странная болезнь. Заболел и сын Ксандры. Родители в печали, но тут Ксандра узнает, что существует некое противоядие, и отправляется на его поиски. Надо признать, что игра получилась довольно сложной. Прежде всего из-за непростой физики персонажа. Одних прыжков тут несколько видов, придется научиться быстро выбирать нужные. Даже механикой быстрого разгона при развороте придется пользоваться по собственной воле. А ведь подобные механики обычно только мешают. Такая вот игра полностью выжимает физику героя. Управление при этом отзывчивое, да и других способностей у нашего персонажа немало. Можно атаковать врагов колющими выпадами или исполнять крученые атаки в прыжке. Имеется и дальнобойная летная спецатака, которой иногда нужно пользоваться и для прохождения препятствий, что довольно интересно. Можно и просто прыгать на голову врагов, выполняя вертикальный штыковой удар. Однако, если мы промахнулись, трезубец воткнется в землю, и чтобы его выдернуть, потребуется некоторое время, которого вполне хватит врагам, чтобы настигнуть нашего героя. Что-то похожее произойдет, если мы не рассчитаем полет при спецатаке. Да, даже после падения с относительно большой высоты герою требуется время, чтобы оклематься. В общем, игра требует точного тайминга, а полоски здоровья у нашего персонажа нет. То есть мы теряем жизнь каждый раз при касании врага или препятствия. Это все приводит к тому, что многое приходится запоминать. И проходя игру в первый раз, вы точно будете терять не один десяток жизни.
пока не поймете и не запомните, как действовать на том или ином участке уровня. Боссы не сказать, что сложные, но требуют определенных тактик. Кого-то из них можно просто атаковать, стоя в одном месте, кого-то нужно столкнуть в пропасть. Ну а с некоторыми придется повозиться, пока тактика не будет найдена. По мере прохождения Ксандра будет встречать различных персонажей. С кем-то даже удастся подружиться, и они помогут нам в дальнейшем. Иногда нужно будет решать загадки, выполнять какой-нибудь квест, чтобы пройти дальше. Музыка в игре неплохая, мелодии стараются соответствовать локациям. Местами в игре встречаются прям очень сложные моменты, местами унылые, но в целом играется увлекательно. Платформинг интересный, а уровни построены так, что игра будет требовать от вас точного исполнения различных действий и не даст вам заскучать. Так уж вышло, что ровно один волшебный шарик умеет убивать врагов и открывать двери в этом странном фэнтезийном мире. А управлять этим шариком умеет только наш главный герой – призрак, то есть рыцарь в доспехах. Как вы уже могли заметить, жанр игры арканоид. В роли ракетки тут полноценное живое существо, способное перемещаться по всей арене. В роли шарика – шарик. На каждом уровне надо либо прорубить себе путь вперед, либо убить врагов, либо найти ключ. Пройдя набор уровней до конца, получаем награду – либо напарника, либо босса. Напарники похожи на главного героя, тоже умеют управлять шариком, но еще обладают рядом свойств, необходимых для продвижения по игре. Но боссы – это действительно награда, они тут очень интересны по меркам арканоидов. Вот, например, первый босс. Летает себе, стреляет во все стороны, неуязвимость включает, постоянно отбивает шарик своими пулями. А вот каменный голем. В его открывающийся глаз не очень-то просто попасть. Помимо главного героя, с нами всегда напарник, который управляется шифтами и очень помогает спасать шарик от вылета за пределы арены, то есть от смерти. Образовалась опасная дырка, поставили туда напарника и довольны. Интересно, что на SNES есть еще одна малоизвестная арканоид игра Zigzag Cat. Она тоже неплохая, но требует знания японского и придется побродить кругами несколько раз. Да и сложность под конец там не самая приятная. Ну а Fire Striker – качественная игра в таком редком жанре, даже поддерживающая кооперативный режим. Экшн-пазл родом с Амиги, можно его определить в категорию эскортных. На каждом уровне перед известным героем мультсериала стоит простая задача – провести от старта до финиша с помощью пинков под зад некое существо. Иногда это вполне себе люди, иногда ходячие коробки с подарками, в общем, все в духе мультсериала. Чтобы понять, откуда возникла идея такого геймплея, достаточно посмотреть на оригинал Sleepwalker, в котором нужно было спасать ходячего во сне хозяина. Если игра изначально вышла на Амиге, то как она оказалась в этом списке, спросите вы? Да дело в том, что версия на Амиге, как это часто бывает, не особо играбельная. Там и жизни очень мало, и продолжений нет, а уровни огромные и подлые. В принципе, даже со стороны видно, какие маневры тут приходилось совершать для прохождения. И как вы понимаете, физика пинка и разгона тут далека от идеала. Но даже этого было мало, и разработчики добавили лучшую концовку, для получения которой нужно собрать 100% всяких предметов на уровнях. То есть, вот вам несколько жизней, вот вам километровые подлые уровни, вот вам кривая физика, но вы ведь еще соберете по пути говно со всех углов. Ну а мы для этого постарались и даже не написали музыки для игры, ну чтоб вам совсем ничего не мешало играть. Версию на SNES сильно улучшили. И жизни теперь зарабатываются, и продолжения появились. Уровни переделаны, разбиты на более короткие куски. Да даже лучшую концовку убрали, что редкость для SNES. Нет, конечно, идеальной игру все еще не назвать, и конечно все испытывают боль при попытке ее пройти без подготовки. Но знаете, механика все-таки интересная и полностью выжимает различными элементами на уровнях, так что через оставшиеся от Амиги подлости можно перешагнуть. Высота и длина пинка зависит от разгона. Есть провода со своей кривой физикой, вода, всякие там платформы и вентиляторы. Игра будет часто требовать быстрого и точного исполнения последовательностей действий, а ближе к концу и вовсе придется освоить местную магию с физикой. Но если вы не боитесь интересных экшен-пазлов, пусть в чем-то кривых и подлых,
Эта игра скрасит несколько ваших дней самыми разными красками. К тому же, это еще одна из тех редких SNES игр, для которых написали прекрасно звучащий саундтрек. Допустим, вы любите SNES, и вас попросили назвать несколько хороших малоизвестных экшен-РПГ. Скорее всего, вы начнете с Seiken Densetsu 3, хотя малоизвестная она была только за пределами Японии. Более прошаренные следом вспомнят Terranigma, ну а фанаты тут же назовут и две другие игры этой трилогии — Soul Blazer и Illusion of Gaia. Почти никто не назовет Brain Lord, и зря. Только мы начнем играть, нас встретит небольшой город с красивой мелодией, где нам быстро раскроют сюжет с отсылками к Dragon Quest'у и пустят в бой. Но пройдя первый замок, мы уже точно не захотим выключать эту игру. Дело в том, что уже в первом замке будет реализовано столько интересных идей, сколько в других играх порой не встретишь и за 20 часов. Тут вам и исследования с поиском ключей, и прыжки по летающим платформам, и ловушки на полу. Двигательных пазлов аж несколько типов. Где-то типичный сокобан, где-то надо использовать особенности физики катающихся шаров. А встречаются ведь и другие пазлы, требующие немножко подумать. И это мы еще не упоминали врагов и фей-помощник. В конце замка нас будет ждать интересная битва с первым боссом. Согласитесь, уже удивительно много идей для первого уровня такой неизвестной игры. А ведь и музыка тут неплохая. Ну ладно, пробираемся сквозь пещеру и идем во второй замок. Сможет ли игра держать планку качества и дальше? Почти сразу нас встречает новый элемент — темнота с ловушками, где освещать путь поможет фея-помощница. Дальше будет больше платформинга, больше загадок на подумать, новые враги, новые управляемые летающие платформы, новый платформинг с исчезающим полом. Даже босс снова не разочаровал. До самого конца игра не станет хуже и будет радовать все новыми и новыми фишками. Даже продолжительность тут нормальная, 6-7 часов хватит, чтобы пройти. Редкий пример, когда игру не стали растягивать ради продолжительности, а реализовали ровно столько контента, насколько хватило идей. Интересный вопрос. Где был впервые применен графический чип со способностью вращать слои? Конечно, подобные чипы использовались и до SNES. Вот, например, аркадная игра от Namco — Ardyne. А вот аркадная игра от Konami — Ajax. Но как-то так вышло, что при упоминании вращающегося графического слоя в первую очередь вспоминают SNES. Большинство разработчиков использовало данную функцию лишь как сомнительно красивый эффект в стартовой заставке. Более продвинутые делали интересных боссов. И совсем немногим удавалось построить целую игру на базе этого эффекта вращения. SOS — как раз такая редкая игра про спасение людей с тонущего корабля. Корабль тонет, а значит, постоянно наклоняется под разными углами. Сделали ее те же люди, которые в дальнейшем прославятся игрой Clock Tower. Да, это тоже кинематографичная игра с якобы реалистичными героями, которые, например, ломают ноги или вовсе умирают при падении с большой высоты. Нам дается на выбор один из 4 героев. У каждого свое стартовое местоположение. Чтобы пройти игру, достаточно выбраться с корабля своим персонажем за 1 час игрового времени, и это сделать довольно легко. Но, конечно, это будет самая плохая из всех возможных концовок. Чтобы получать более хорошие концовки, нужно вместе с собой спасать других персонажей. И тут вот зарыто много собак. Обо всем по порядку. У каждого главного героя есть некий ключевой персонаж, которого надо спасти. У каждого персонажа есть некий ценник очков, который выдается за его спасение. В зависимости от спасения ключевого персонажа и от собранного количества очков, мы получаем ту или иную концовку. Для получения лучшей надо спасти своего ключевого персонажа и набрать 25 очков. Есть персонажи, которые стоят 7 очков, есть и те, которые стоят 2 очка. Как правило, чем дороже персонаж, тем больше действий требуется для его спасения. Для спасения некоторых персонажей надо сначала спасти других, однако игра не даст вам таскать с собой больше 7 напарников. Вариаций сбора на 25 очков можно придумать очень много, с этим проблем нет. Хотя, конечно, требуется какое-то время исследовать корабль. А вот с чем проблемы есть и катастрофические, так это сопровождением этих персонажей к концу игры. Механика устроена так, что напарники либо стараются повторять движения героя, либо идут к нему.
Конечно, делают они это очень криво и медленно. Из-за этого они могут и тупо самоубиться, и медлить достаточно для того, чтобы помереть из-за неудачного поворота. А если кто-то умер, то это, как правило, конец игры, и времени идти спасать кого-то еще уже нет. В общем, чтобы пройти игру на хорошую концовку, придется буквально нарисовать себе маршрут прохождения, запомнить на его пути все места с тупниками и обходить их. Конечно, корабль не будет нам помогать и будет поворачиваться под неудобными углами. В такие моменты придется стоять и ждать удачного поворота. Вы думаете, это все проблемы? Представьте, как вы потратили кучу времени, чтобы во всем этом разобраться, и добрались наконец до финальной локации, которую вы уже знаете, как проходить. И тут выходит старший механик и уводит всех ваших спасенных персонажей. Вот так, просто берет и уводит. Не видать вам хорошей концовки. А чтобы пройти этого урода, надо в зависимости от выбранного главного героя по-разному вести себя в диалоге с ним. И думаете, до этого можно догадаться? Да конечно нет. Диалог состоит из примерно 10 фраз с ответами, а решение для одного из героев выглядит так. Не сразу отвечать на 8-й вопрос, а подождать 5 секунд, чтобы механик выдал новую фразу. Вот кто-нибудь может объяснить, зачем это было добавлено в игру? Ну да ладно, оригинальность от этого никуда не делать. Это все еще уникальная игра с реалистичным платформингом и уникальной механикой эскорта, которая, если в ней разобраться, все-таки более-менее работает. Невероятно гремучая смесь из стратегии пошаговой, стратегии в реальном времени, экшена и новеллы. Вот даже из одного такого описания ясно, что в игру засунули слишком много всего. И конечно, не все довели до ума. Итак, почти в каждой миссии задачей нашего героя является восстановление работы волшебной пещеры. Для этого нужно отгрузить в ее сердце определенное количество некого ресурса, для добычи которого придется строить специальные комнаты. Ну а пока мы все это строим и добываем, конечно, на нашу пещеру будут нападать. Для обороны пещеры мы сможем выпускать патрули самых разных юнитов, строить ловушки и другие менее полезные комнаты типа телепортов. На самом деле, даже правильная структура пещеры может сильно ограничить врага, ведь если единственный возможный путь к сердцу пещеры лежит через 5 ловушек, враг попросту помрет по пути. Патрульные юниты и даже комнаты прокачиваются между ходами. Помимо всего этого, герой может и должен разбираться с врагами собственными силами. И вот тут кроется самый большой недостаток игры. Каждый ход на нас будут нападать толпы врагов, выносить их своими руками надоест очень быстро. А делать это придется на протяжении примерно 25 часов. И это без дополнительных миссий. А как вы думаете, что произойдет, если создать кучу патрульных юнитов и пойти в бой с врагом? Правильно, все будет страшно тормозить. При этом видно, что разработчики старались по части оптимизации, но их стараний не хватило. Разряжать обстановку непрерывной войны в пещере будут боссы. Большинство из них большие и прикольно выглядят. Вообще с боссами тут тоже есть проблема. Их сложность либо невозможно высокая, либо очень низкая, что зависит от прокачки героя. То есть, если мы очень быстро восстановили пещеру, мы можем и не пройти босса вовсе, уровня не хватит. Придется качаться на пушечном мясе еще несколько ходов. Сюжет подается как набор глав с разными вариантами прохождения. За каждый вариант будет своя концовка. Правда, и по этой части есть недоработки. Например, по ходу игры мы выращиваем дракончика, который должен объединить людей и монстров в будущем. Но далее про него все просто забывают. И появляется он лишь на последнем кадре сюжетной концовки. Цельная история тут вроде как и есть, но рваная. Всего в игре 10 глав. Проходим главы на разные концовки, открываем новые главы. Стоит сказать, что для получения сюжетной концовки не придется проходить вообще все варианты. А вот тем, кто пожелает пройти игру на 100%, придется потратить больше сотни часов игрового времени. Наградит ли игра их за такие героические старания? Совсем нет. Концовки за дополнительные главы ничем не отличаются от концовок более ранних глав. Разве что будет несколько необычных миссий. Например, в одной из них нужно за 27 ходов построить пещеру, которая сможет отразить набег 3 боссов. Chaos Seed — уникальная игра и по сей день. Даже вышедший позже Dungeon Keeper играется совершенно по-другому. К качеству игры претензий нет. Практически все механики используются, графика красивая. Переборщили только с количеством.
Стоило сделать меньше миссий, но более разнообразных. В детстве все мы любили сказки. Многие любят окунуться в них и сейчас. Если вам захотелось вспомнить детство и провести время за какой-нибудь сказочной игрой, Wonder Project — это то, что вам нужно. Главного героя зовут Пина. Он гиджин. В мире этой игры так называются роботы, созданные людьми. Доктора Джипетта, местного изобретателя, едва завершившего работу над Пина, арестовывают. Он просит о помощи Тинкер. Так зовут робота-помощника. Она, в свою очередь, обещает присмотреть за Пина, чтобы тот не попал в беду. От других гиджинов Пина отличается тем, что он очень похож на настоящего человека и наделен особой силой под названием циркуляция Джей. В ходе игры вам предстоит активировать 7 сердец и пробудить циркуляцию Джей. Тинкер отводится роль курсора, как в классических играх Point and Click. С ее помощью игрок может взаимодействовать с различными предметами, а также похвалить Пина, когда он делает все правильно, или поругать, если шалит. Например, Пина может съесть кошку или уничтожить нужный и дорогой предмет. Не вздумайте перепутать кнопку и похвалить его за такое, это вам влетит в копеечку. Однако хвалить юного гиджина все же надо почаще, когда он совершает разумные поступки. Таким образом вы снижаете его уровень стресса, что весьма полезно. В игру заложен довольно сложный алгоритм, так как Пина имеет целый ряд характеристик, идентичных человеку. Агрессия, атлетика, интеллект, чувствительность. Это 4 основных показателя, но есть и другие. Например, когда у Пина высокий уровень интеллекта, он говорит умные фразы, быстро соображает. Если повышена агрессия, он злится, кричит и ведет себя агрессивно. Может порвать книгу, испортить предмет. Сюжет разделен на главы. Каждый уровень для прохождения требует соответствующей прокачки определенных параметров. Нужно одолеть соперника в бою на мечах, прокачиваем атлетику и агрессию, но снижаем чувствительность. Нужно завоевать признание публики, прокачиваем выразительность и красиво исполняем песню. А чтобы закрепить успех и отважно пройти по канату, следует бахнуть специальные настойки для прокачки уверенности. Хотя сюжет игры сказочный, затрагиваются такие серьезные темы, как человеческая глупость, жестокость, а также настоящая дружба и любовь. Персонажи проработаны очень хорошо, показан характер каждого героя. Одним начинаешь сопереживать, других осуждать. А некоторые ребята настолько забавные, что вызывают смех. В целом получилась довольно трогательная история с интересной подачей и с не менее трогательной концовкой. Если пройти игру второй раз, нам покажут альтернативную концовку, которая послужит продолжением сюжета, но уже в игре Wonder Project J 2, выходившей на Nintendo 64. На этом мы заканчиваем. Но 30-ка интересных, но несправедливо забытых игр для SNES, как видите, еще не закончилась. Так что еще 10 игр, достойных вашего внимания, предлагаем вам для самостоятельного ознакомления.